Всем привет! Так, ребят, сегодня будет рубрика по небольшому ремонту. Ну, по крайней мере, я не знаю, что там случилось. Короче, есть вот такой вот фен. Он недорогой. Периодически я им пользуюсь. Это все то, что у него есть в комплекте. Тут даже есть насадки. Он на 2000 ватт, то есть 2 киловатта. И имеется две скорости регулировки. Провод здесь такой, он не обрезиненный, то есть пластик. На морозе он у меня лопнул. Сейчас покажу вам. А с ним вот это происходит. То есть внутри фен тарахтит. Что с ним, я не могу сказать. Поэтому сегодня будем его ремонтировать. Так, разбираем. Откручиваем винты по периметру. Так, и я выявил, здесь еще какой есть винт. Он крестообразно не откручивается. Он своеобразный, он в виде двойной вилки. Вот такой. Вида вот такого. Зачем они зафигачили здесь, отличаясь от всех? Непонятно. То есть вот такой вот винт. Так, тут все сейчас под напряжением. Получается с вентилятором. Так, ребят, вот так выглядит внутренность фена, то есть спираль. А это, я так понимаю, вентилятор. Да, больше всего он здесь. Ребят, нашел я причину, почему у вентилятора такой скрежет. Все дело в том, что это вот крыльчатка, получается, со временем села. Так понимаю, она пробила. И получается, она села до конца вот по температурным. И она начинает скрепсти. И если ее чуть-чуть поднять, она перестает скрепсти. Сейчас я это продемонстрирую, смотрите. Я сейчас это буду фен включу на первую скорость. И я сейчас буду делать кратковременно, чтобы то есть не перегорела у меня сама спираль. Итак. Да, если я поставлю ее чуть-чуть выше, вот так, допустим, все, вентилятор уже перестает шкрепсти. Мое решение, конечно, было бы сюда бы поставить бы что-нибудь такое из таропласта, прям туда. Но я у себя такое не нашел. Буду поставлять, скорее всего, вот такую вот шайбу. Вот так, сейчас я ее подставлю.
И, соответственно, упру до конца. И есть чуть-чуть. Ставить 2 шайбы. Теперь шкребсти так, какого звука не должно быть. То есть вот такое решение. Конечно бы желательно бы еще бы более лучшие шайбы сделать. Либо второпласт. Такой плотный второпласт. Можно было бы... в принципе, можно сделать по-другому. А что нам стоит сделать из текстолита? Попробую я это сделать. Как раз он нормальной толщины. Попробую его так сейчас пропилить, обрезать и также сюда. Вот. Это у меня плата от умершего датчика движения. Это плата как донор. И как раз я сейчас, так сейчас я это и делаю. Даже вот этот момент, вот он. Это будет самое лучшее. Решение вот такое будет, скорее всего. В принципе, эти углы нам не мешают. Вот так. Да, в принципе, все будет отлично. Все, то есть, отлично. Все, то есть уже не будешь скрипсти. Уже естественный его звук. Ну все, теперь, ребят, собираем и проверяем уже в собранном виде. Итак, ребят, собрал я фен. И давайте проверим уже в собранном состоянии, когда как он будет. Все. Отлично. Уже нет такого противного шелеста. Да. Все. Гул — это уже особенность этого фена. Он копейки стоит в относительно других фенов, поэтому ему это простительно. Вот такое, ребят, небольшое видео. Может, кому-то это пригодится. То есть, если вот такой у вас фен, и у вас он неожиданно стал шелестеть при работе. То есть, ничего сложного в этом нет. На этом все. Всем пока. Всех благ.